У Брателлы есть одна отдушина в Южном Тушино. Он туда рвет на Вольве, обдирая бока, как лосось на нерести, включающий дурака. И об этом лучше любых стихов и рассказов может поведать помитый, побитый, помятый кузов. То есть борта его отрихтованной пробками Вольвы и под кожей цветущие мальвы. Ведь в заветном истоке бьют под дых такие ключи, что не уцелеть, нет, куда там, мечи, погибай и молчи. Так бы всю жизнь он входил-выходил без доклада, тля буду. Но течение сносит его тупо в дельту, по МКАДу, и он смотрит в небо сквозь воду.